Павлинишвили, 6 лет, город Москва. Хочу, чтобы была страна, там, где исполнялись все-все-все мои желания, и чтобы там был волшебный город. Ну, я люблю смотреть мультики, играть в игры с мамой и с папой, например, в настольный, или играть в волейбол у меня дома. Я не люблю делать, например, вот я пожелала то, что вот я хочу, чтобы было всегда-всегда-всегда жарко. Но я не люблю, когда всегда холодно. Я мечтаю стать медсестрой ветеринарной клиники, ну, лечить животных. Утром прольется до света, чувство останется где-то.